Ну, а от як пояснити цю поведінку? Ну, от поясніть, ми от 5 років, ми сьогодні говорили, 5 років в студії працюємо. 5 років у нас оце хоча б два рази за чемпіонат. У нас в будь-якому разі це виноситься. Ну от як пояснити, що так не можна? Ну от що не треба того робити? От перша жовта. Ну я вам хочу сказати, що. Здесь, ну, ну, это хачериди. Ну, Женя должен понять одну единственную вещь, что он, во-первых, это, делает... желто? Желто? это желто. Желто. А Доброе. Ну, просто же мы просто разумели. И вот Здесь, я... зачем? Зачем? Ну, тут смысл. Ну, правильно, Ребров, Сергей Ребров правильно говорит. Ну, человека жизнь не учит. Ну, зачем подводить команду в такой ситуации? Начало чемпионата. Ну, смысл. На ровном месте. Ну, вот, три. Виктори. Ну опять же, можем вернуться к тому, что мы знаем его. А может быть, все-таки надо Динамо... Динамо тоже, может быть, этот момент психологически нужно пересмотреть. Все-таки они чемпионы прошлого прошлом, а до не в этом еще. Поэтому здесь нужно все начинать с нуля, и никто уже не будет им просто так уступать, то, только потому, что они чемпионы. Наверное, что уже нужно смотреть, пересмотреть, уже понимать, нужно чемпионство по-новому завоевывать. И вам будет не просто так там расступаться и где-то ноги убирать. Понятно, что против вас будут биться, потому что вдвойне, потому что вы чемпионы. Я вам просто хочу сказать, что такие моменты, как в очереди, вот, по, ходу матча ж много, правда? Кто здесь махнулся, кто-то куда-то щепнул, кто-то куда-то придешел. Такого будет? Будет, конечно. Это... Мы просто вражение, что его деколи и ловлять. Это нерв, а уже команды привыкли к тому, что Хачериди можно вывести из равновесия. И Ребров это прекрасно знает, и он разговаривает, наверное, с ним. Но почему Женя не делает выводов, никто понять не может. Потому что на этом играют соперники. Где-то локтем ударили, когда судья не видит. Хачириди подошел, сзади плюнул, ударил. Так вам, я говорю, то есть, сколько ведомо? Только в руки, и сразу ты утримаешь. Десь тут, уже, наверное, все ребра тут да, ну, поломаны. В борьбе, да, там сложно. Там где-то кто-то локтем, где-то кто-то наступит тебе на ногу. Ты начинаешь психовать и получаешь желтую. То есть, эти моменты были у меня, и у Сергея. Ну, наверное, у всех были, у всех футболистов. Ни за что, ну как не за что, получается, тебе наступили на ногу. Ну, люди умні і хитрі, то слів сторону, ти починаєш толкати, дають жовту, втора жовта, тебе виганяють. виганяю. Просто що, я вам хочу сказати, що знову ж таки таких моментів, яка була жовта картка хачаріть, я не апелюю до неї. Я вважаю, що вона абсолютно справедлива. Що людина повинна себе, ну, таких моментів дуже багато, страшенно багато. А от концентрація йде на ньому, і він це повинен розуміти. Що зараз, якщо комусь там, можливо, пробачать, то йому вже не пробачать. Тому що люди розуміють, що його можна спровокувати. Але загалом, от, те, що ви казали, Сергій Вікторович, про те, що. Динамо почало сезон в трьох офіційних поєдинках п'ять вилучень. Ви уявляєте собі коли-небудь, що так могло статися? ж я могу повториться и сказать, что это, мне кажется, это психология. Все-таки Динамо еще живет прошлогодним чемпионством. На самом деле, просто мне кажется, что Ребро, ну, как бы больше не то, что надо, я не хочу ему советовать, просто все-таки команде на команду футболисты должны переосмыслить, чтобы чемпионство было в прошлом году и новое чемпионство. Не на словах, как говорит старший Шапковский, что мы хотим, мы, дай бог, чтобы мы его выиграли, также проиграли Суперкубок и выиграли. А психология, чтобы у ребят перестроить то, что, ребят, чемпионство нужно завоевывать, будет по-новому. Никто вам уступать его не собирается. Ну, на мой взгляд. Игорь Викторович, ну, я думаю, что Ребров это все прекрасно сам понимает. И, наверное, я думаю, будет делать акцент на то, чтобы за счет коллектива, правильно говорим, да, что все добивали и понимали одной цели. Что Динамо Киев, допустим, да, хоть в этом чемпионате тоже должен завоевывать золото. То есть это и поведение, и игра команды. Я думаю, что будет проведена Полная работа? Беседа, да, с футболистами. Почему? Потому что, ну, так, ну, много-много-много карточек.